Всем привет! Это 8 января. Мы решили сходить до катка. Сын хочет покататься на конечках своих. Первый раз в этом году. Скажем так, холодный ветер. Но температура -4. Это наша школа 3. Ну что, идем дальше? А мы все идем. Вот так посыпана тропинка. С посыпальной машиной тяжело очень катятся санки. А вот мы и дошли до нашего стадиона, куда мы так достаточно быстро пришли, неожиданно. Вроде пешком. Тучи какие. Ветер холодный. Вчера целый день шел снег. Сегодня не знаю, будет еще идти, нет. Тренажеры, ДК. Вот наш каток. Маленький, но есть. А сам стадион засыпан снегом. Не знаю, зимнее время расчищают его для игр или нет. Но раньше расчищали и игрались. Сейчас не знаем, как в этом году. Первые покатушки в этом году. Ничего так стоит. Скажи, кто на коньках, а кто и на санках? Катайся, катайся, пока никого нет. Наверное.